Мы продолжаем цикл мастер-классов этнических групп татар. Сегодня мы рассмотрим самую крупную этноконфессиональную группу в составе Поволжской приуральской группы татар. Это татары-кряшины. Обращаясь к костюму крещенных татар, конечно же, хочется сказать, что она была очень разнообразна. Но начало 20 века она выглядела примерно вот таким образом. Это наличие передника у девушки, также наличие домотканной ткани в клеточку с наличием оборки. И, конечно же, это орнамент, это украшения нагрудные. Конечно, у девочек, если мы посмотрим, это шлемообразный убор, который отличает, конечно, татар-кряшин от казанских татар. Также наличие украшений на ушах, на нагрудные украшения. Еще одевался такой изю. Обращаясь к головному убору девушки, он имел название сорока. Обращаясь к костюму мальчика, он также был соткан из домотканной ткани. Изначально это была просто белая ткань. Дальше это уже были фабричные ткани, а потом уже присутствие клетки. Также расшивался рукав и подол рубашки в орнаменте. Но и самое главное, что таких принадлежностей, как тюбетей, калатуш, у кряшин не было. У них были вот такие фетровые шляпы, в основном цвета серого, белого и черного. Здесь сегодня представлено у нас в коричневом цвете. И также были штаны. На сегодняшний день, конечно же, это уже сапоги. До этого это были лапти.